Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цей час з вами у прямому ефірі. Телепроект Новий день у середині тижня. Я бажаю вам продуктивності та гарного настрою. І ми починаємо одразу. У нас в гостях дуже важливий гість для всієї Одеської області. Я гадаю, всім жителям буде цікаво послухати, про що ми зараз будемо говорити. Бо у нас в гостях Анатолій Урбанський, голова Одеської обласної ради. Вітаю вас в нашій студії. Доброго утро. І одразу починаємо. Переходимо до питань 10 грудня, вже завтра, відбудеться друга сесія Одеської обласної ради. У якому стані зараз робота над бюджетом і як іде обговорення? Ну, завтра буде сесія, не зв'язана з бюджетом. Завтра ми будемо вирішувати більше організаційні питання. Ми утвердимо регламент, я можу прийняти присягу і утвердимо состав. постоянных комиссий. Также мы решим пару организационных вопросов, которые остались у нас еще с, с прошлого созыва, для того, чтобы их довести до логического конца. А уже через неделю у нас будет бюджетная сессия. В данный момент я провожу рабочие встречи со всеми главами районов и также депутатами, которые избирались по этим округам. Мы составляем дорожную карту проблем и пытаемся включить, не пытаемся, а хотим включить социально направленные вещи в этот бюджет. Потому что бюджет будет, у него два вектора. На мой взгляд, два основных, невозможно сказать, какой первый, какой второй, это социально направленный и также будет направлен на развитие инфраструктуры. Потому что это две взаимосвязанные вещи. Без развития инфраструктуры не будет инвестиций в область, без инвестиций у нас не будет возможности повышать социальный уровень на граждан Одесской области. Скажите, какие настрои сейчас у депутатском корпусе? Чи взагалі вы ожидаете, что может быть какие-то скандалы, или непорозумения на сессии? Чи, наоборот, все заинтересованы работать в одном русле? Я не могу сказать за оппозиционную часть наших, наших депутатов, хотя я с многими разговаривал, говорил с их лидером, я не ожидаю каких-либо скандалов со стороны депутатского корпуса. В данный момент нами создана коалиция, в которую входит партия «Солидарность», партия «Всеукраинская партия «Батькивщина», «Доверяй делам» и «Наш край». Я постоянно провожу рабочие встречи с лидерами фракций, с главами фракций. Мы обсуждаем все, всю повестку дня, которая будет проходить на сессии, и, скажем так, в этой рабочей группе у нас возникают, конечно же, споры, без этого никуда. Но главное, что нас всех объединяет, у нас один, одно видение проблем, но разный может быть подход, вы понимаете. То есть вот этот вот разный подход вызывает у нас некоторые споры, но э, у нас один вектор направленности. Мы в этом отношении не просто коалиция, а мы коалиция единомышленников. У чему затекала на коалиции? Чем характерный цей вектор? Что самое главное, что вас направляет вперед? Я уже говорил, это социальная часть и развитие инфраструктуры. Но очень важно понимать, что нынешний созыв, созыв, он э, несколько отличается от прошлого. Так как прошлый, во-первых, был больше, было 136 депутатов, сейчас 84. И по новому закону о выборах эти 84 депутата, побольше, их, можно, их можно назвать мажоритарщиками. То есть это каждый депутат э, встречался с, на своем округе с людьми, с избирателями, и он знает проблемы изнутри. Если раньше была часть списка мажоритарщиков, часть списка э, людей, идущих по квоте партии, то в данный момент это все мажоритарщики, это все люди, которые пришли в сессионный зал с большим багажом проблем, которые они принесли со своих районов, для того, чтобы эти проблемы... Рішать в сесійному залі, дякую. Скажіть, а чи є у вас порозумів взаємопорозуміння з губернатором Михайлом Саакашвілі? Як ви можете прокоментувати інформацію, яка була у деяких змі, про те, що між губернатором та облрадою взагалі складні якісь відносини? Чи це правда взагалі? Ні, це абсолютно я би ти інформацію теж услышав дітей день назад. вечером, по-моему, прошлым вечером, был очень удивлен. Очень удивлен. Потому что, ну, в данный момент мы, во-первых, нет таких настроений среди депутатского корпуса. А в данный момент создана рабочая группа, в которую входят представители, в том числе и губернатор, администрации. А с другой стороны, это представители областного света во главе меня, лидера нашей фракции. Также там в ней участвует начальник департамента финансов. Эта рабочая группа создана специально для того, чтобы сделать максимально сбалансированный бюджет. Денег, безусловно, на все не хватает, но мы выбираем социально необходимые аспекты в каждом районе, опираясь на опыт депутатов областного совета, а также на голову районной рады. Это такой же депутат, как и все, ну равные среди э, старшие среди равных, правильно так сказать. Вот как правило районные депутаты это депутаты прямо, ну скажем это коренные жители. И они видят эту, свой район, знают, ну, как каждый из нас, наверное, знает свой двор и так далее. Да? Поэтому, с одной стороны, голова районного совета, с другой стороны, депутатский корпус областного совета. Мы этой рабочей группой обсуждаем проблемы района, потом я это все систематизирую и уже на рабочей группе между администрацией и областным советом мы обсуждаем, как правильно, сбалансировано сделать этот бюджет. А... Поэтому вот эти вот замечания, вот эти вот, ну, даже не знаю, как сказать, э... тобто, извините, сплетни, так, да, э... Э... да, извините, сплетни, это, не знаю, кому это полезно, это э... чтобы, чтобы вбить клин в отношении между администрацией и областным советом, мне до сих пор непонятно, кому это полезно. Нет, мы единая команда, мы команда президента, поэтому я не думаю, что у нас возникают какие-то проблемы. Мало того, мы пригласили Михаила Николаевича на сессию, и если в его рабочем графике, достаточно напряженном, кстати, хочу вам сказать, найдется время, то, безусловно, мы будем рады его видеть. Скажіть, які позитивні зміни чекають на нашу область у 2016 році? Давайте, чи пофантазуємо, чи прогнозувати можемо вже? А, кх -кх -кх. Опять же, це все зв'язано з бюджетом, я так розумію питання. Основной приоритет, я сказал, бюджета. Но как мы к нему подходим, я могу это чуть больше раскрыть эту тему. Да, то есть какие вопросы сейчас для облрады я Ну, Что вы будете вот вкладывать силы? Составляя проблемы, они все очень социально значимы. В каждом районе это разные проблемы. Где-то есть подтопление села, где-то есть закончить закон, за, строительство детского садика, где-то школа. Где-то фельдшерско акушерский пункт, топ-то где-то Дом культуры и так далее. Но основным критерием это то, что мы должны взяться за этот объект и закончить его в течение следующего года, для того, чтобы деньги явно были видно, куда потрачены, и главное вселить хоть какой-то оптимист в наших избирателей, потому что я также избирался по области, и хочу вам сказать, что многие просто разочарованы, говорят, "Вот ничего не делается, ничего не делается. Вот. Также и этим занимается глава администрации Одесской области, это привлечение инвестиций, иностранных инвестиций. У него есть достаточно серьезный профессионал Александр Боровик, который, на которого я знаю, возложена такая серьезная миссия. Ну и безусловно, как декларировал уже наш глава областной администрации, приоритет это дороги. Он также в, я так понимаю, вместе с Александром Боровиком ищут инвестиции для того, чтобы были отремонтированы дороги. Ну, там еще была убита, но трасса одесса Рене. одесса Рене, да. Все чекают на это. Я хочу приоткрыть маленькую завесу. Опять же, благодаря энергии нашего главы администрации Михаила Николаевича капитальное строительство – это 2 миллиарда 700 миллионов гривен. В данный момент эти инвестиции ищутся, но ремонт, не хочу его называть ямочным ремонтом, а достаточно серьезный ремонт, эти инвестиции – это 650 миллионов гривен. На дорогу М-15, о которой вы говорили, это одесса Рини На данный момент были проведены администрацией переговоры с Международным банком, и Международный банк выделяет 400 миллионов. 100 миллионов мы выделяем из бюджета развития области, остается 150 миллионов, которые, безусловно, благодаря Михаилу Николаевичу, мы получим с поступлений с таможни. Тот закон, который он пролоббировал. Таможня, вы понимаете, это Одесса – это, скажем, наша южная Пальмира, это ворота нашей страны. Поэтому я так понимаю, что получить такие средства от таможни не составит большого труда. Поэтому у меня есть оптимизм, что дорога М-15 и Диасари не будет построена. Но помимо и этих дорог, Михаил Николаевич уделяет много, большое внимание, и мы всецело ему помогаем в том, чтобы Ні, аби без без і інші дороги області. Це так, звичайно, траса на Миколаїв, вона кожного року дає про себе теж знати, тому що дорожнє полотно взимку, воно там страждає. Тож, на Вознесенськ. Ну, та Миколаївська дорога від Комінтернівського району і на да. Миколаїв. Да. Вона, да. Чи є в планах зайнятися цією дорогою? Ну, Сказать вам, что будут охвачены все дороги, я не буду лукавить, вряд ли. Но очень многие дороги на самом деле проблемные. Они будут охвачены. Например, есть дорога, соединяющая через Любашовский район, Балтовский район. Так, цифр. так вот, в следующем бюджете предусмотрено выделение средств на ремонт этой дороги. Потому что я разговаривал уже с главой Балтского района, с мэром города Балта, с депутатским корпусом областного света. И все в один голос говорят, что это, ну, не хочется говорить пафосных слов, дорога жизни для Балты. И многие инвесторы говорят, если дороги не будет, мы закрываем свои проекты, мы перестаем покупать у вас продукцию, потому что к вам это попросту доехать невозможно. Поэтому мы... Сейчас всецело сконцентрированы и на этой дороге, в том числе. Также есть дороги в Коментенновском районе, которые нужно вот так, будет целого. сделать. Спасибо. Да, я обязательно посещу э, село Шамановка, которое просто сейчас в данный момент отрезано, и мы найдем средства в бюджете для того, чтобы э, провести хоть не маломальские, а достаточно серьезные улучшения для этого села. Там ворох проблем, ну, впрочем, как и везде, но хотя бы освещение и дорогу нужно будет туда проложить для того, чтобы, на мой, как если мне память не изменяет, 450-700 жителей не, не чувствовали себя отрезанным ломтем. Я гадаю, що всі наші жителі області, які зараз це чують, вони вже побачили цю картинку гарну, яку ми тільки що намалювали. Будемо вважати це візуалізацією майбутнього. Тож я вам дякую, що завітали сьогодні до нас. І сподіваюся, все, що ви задумали. Все воно справдиться. Я нагадаю, у нас в студії був Анатолій Орманський, голова Одеської обласної ради.